Всем привет, ребята! Вы на канале Лиза Абдуллина. Я надеюсь, что это ее юперный кокос наберет хоть и много просмотров, хоть давайте хоть 100, пожалуйста. Блин, ну я тружусь на твой налево, да. Ну ладно, сегодня мы будем проверять один баг. Погнали! Так, начать игру нам надо будет за Ална. Так, чего? Я так понимаю, в Украине, походу, жил, если... Ну... Ох, капец, все места обнюхал. Нам надо 2 раза собаки попасться. Потом вот так. Ну, сейчас вы увидите. Вот так, и потом идем. С самой двери. Нам надо потом будет, как и нас маньяк будет лупить за это. Надо будет нажать на паузу. Вон, доктор Мом. Так, что с тобой? Пауза. Продолжить. Вау! 1 минута и 8 секунд. Ну вот, баг проверен. Ну вот, ну и видео все закончилось. Всем пока!